Доброе утро, мои уважаемые подписчики, зрители моего канала и мои друзья. Сегодня у нас погода холодная, идет немножко снег. Сейчас термометр показывает -23. Решила я сегодня показать вам, как я по-быстрому, без хлопот, пеку хлеб. У кого-то, может, времени нет, кто-то, может, на работе. Когда я уходила рано утром на работу, приходила вечером, а для семьи всегда нужен хлеб. Хлеб у нас на первом месте. Я делала вот так. У меня закваска на хмелю. Скоро у меня закончится, останется немножко. Я буду готовить заново закваску, и закваска отсюда останется у меня. Я встала и положила сюда пол чайной ложки сахарного песка и вот так взболтала. Заиграла моя закваска. Теперь покажу, как я буду месить тесто. У меня где-то литр теплой воды. Кому надо меньше, можете наполовину. Сюда же вливаю стакан закваски. Закваска на хмелю. Пахнет кислым, на вкус горьковато, как полынь. Где-то столовой ложки соли. Все перемешиваем. Вода теплая. Вот здесь у меня 1,5 килограмма муки. Я хочу посмотреть, сколько уйдет у меня муки на все. Все перемешиваем. Ой, какой запах вкусный. Все это тщательно перемешиваем. Очень удобный рецепт, быстрый, без проблем. У меня тесто жидковато получилось. Значит, 1,5 килограмма муки маловато. Здесь у меня еще 200 грамм муки. Попробуем, как получится. Надо долго месить. Тесто очень любит, когда играешь с ней долго. Будем мешать до тех пор, пока тесто не отлипнет от рук. Мука у меня высший сорт, но темная. Эта мука у меня уже заканчивается. Для хлеба хорошо будет даже первый сорт. Кто-то из ржаной муки печет. Я не пробовала. Таким способом печь хлеб тоже будет вкусно, потому что здесь хмель. Я долго-долго месила. Минут 5, если не больше. И у меня начинает отлипаться от рук. Когда хлеб печешь с сухими дрожжами, воронежскими, пакмаем, хлеб очень крушится. И на вкус тоже не очень вкусный хлеб. Пока горячий, да, вкусный. А потом на второй день какой-то привкус отдает. Мне не нравится. Мне нравятся сухие дрожжи для выпечки только. Если у вас нет хмелевой закваски, то вы можете прессованными дрожжами работать. Тоже хлеб будет вкусный, лучше, чем на пакмае. Когда я жила в городе, в Фурманове, Ивановской области, в Астрахани, мне захотелось хлеб печь, и я пекла прессованными. А запах появился на весь дом. Аромат, как на хлебзаводе. Когда около хлебзавода проезжаешь, такой ароматный запах. Вот так же в нашем подъезде стоял такой запах ароматный. И все у меня спрашивали: что печешь? Я хлеб пеку. Всем захотелось в нашем подъезде пробовать. Я их угощала. Им нравилось. Я была молодая еще. Мне очень хочется общаться с женщинами, которыми работала я на фабрике. Может, меня кто-то узнает. Девичья моя фамилия была Туктарова, потом стала Иванова. Если кто-то меня узнает, с кем я работала, откликнитесь, пожалуйста, пишите мне в комментариях. У меня тоже есть мечта съездить в Фурманов, побывать на фабрике,
если это возможно, и если туда пускают. Вспоминать все. Хочется попробовать работать на станке. Все классно было, только вспоминаю. Иногда снится мне во сне, что я работаю на фабрике. Даже запах полотна, запах ниток мне все равно помнится. Так было там классно. Нравилось мне кушать в столовой. Было очень дешево. За 25, за 30 копеек мы могли брать и пирожные, чай. Второе, как там вкусно готовили котлеты. Выходили каждый раз на субботник. Тогда нас бесплатно кормили. Все было хорошо. Только остались одни воспоминания. Мне нравился город Фурманов. Маленький городок. Везде все зеленое, как будто в лесу. Ходили в Дом культуры на танцы. А летом в парке танцы были. А вы знаете, мы и тогда толком и не спали. У нас работа начиналась с 5 часов утра. Мы вставали 3:30, в 4. Всегда укладывали волосы, красились. Каждую смену чистый фартук одевали. Мы работали в фартуке, потому что у нас инструменты вот таких карманах были. Большие 2 кармана. Крючок. Там еще какие-то инструменты. Простой карандаш. На тканях мы писали смену, месяц и клеймо наше. Когда я замуж вышла, нам дали на 3 хозяина комнату. Мы там жили. Соседи были очень хорошие. Одна бабушка была. Ей больше 70 лет. Слава с Любашей. Сын у них, Сережа. Потом, когда мы уехали, она родила девочку. Я уехала в Астрахань. Сначала переписывались, потом забылись. Потом мы переехали из Астрахани в Башкирию. Наши пути разошлись. 2 года назад через интернет я начала искать Любу, Славу Капитоновой. Были они Капитоновой фамилии. Их не было. Потом я начала искать Капитонова Сергея Вячеславовича. Там их было много. На всех смотрела и наткнулась на одного Сергея. Очень похож на отца и на мать. Когда я ему написала, действительно он оказался сыном Славы и Любы. Я очень обрадовалась. Спрашивала, как родители. У Славы была Ява, мотоцикл. И они разбились. Их сшибла машина грузовая. Слава сразу погиб, а Любаша умерла через год. Было печально. Мы жили в этой квартире как родственники. А мне пишут мои подписчики в комментариях, что у меня сахарный диабет, что я много мучного пеку, что мне нельзя. Можно всего помаленьку. Как же не устоять? Главное не переборщить. Всего охота. Охота сладкого. Вот почему-то сладкого охота. Мои любимые подписчики, мои коллеги по болезни, у кого сахарный диабет, напишите, пожалуйста, вас тоже тянет к сладкому или нет? Да еще в комментариях пишут, что у меня морщинок мало, наверное, я колола в лоб ботокс. Нет, мои хорошие, никакого ботокса я не колю и не собираюсь. Для диабетиков не положено. Вот подумайте сами, если такие процедуры нам нельзя, как я могу себе ботокс колоть? Есть у меня морщинки? Да пускай будут. У каждого возраста своя красота. Я думаю, самая классная красота – это здоровье. Пусть у меня морщинок, пусть хоть какие будут, лишь бы было здоровье. Ну, охота за собой тоже ухаживать. У меня с рук отлипается. Вот какое тесто, эластичное. Сейчас я поставлю в теплое место. Только в теплое. Не надо в горячее место поставить. А то испечется здесь, застынет. Очень удобная посуда у меня. Закрывается вот так все хорошо. Еще укрываю сверху полотенцем.
и ставлю в теплое место. И опять 6 часов и смотреть сюда не буду. Но я, наверное, через несколько часов посмотрю и покажу вам, поднимается у меня тесто или нет. А закваску я сейчас уберу в холодильник. У меня иногда в холодильнике бродит, стреляет, крышка вылетает. Это нормально. Я никогда не мерила, сколько надо муки, а сегодня я проверила. На литр воды у нас уходит 600 кг муки. У меня и дочки не мерят. Все мы всегда делаем на глаз. У нас руки чувствуют. Так же готовила моя мама. Да у нас в деревне никто не мерит. Все мы на глаз. Привыкли так. Вот за 6 часов сколько поднялось. Тесто воздушное. Поставила хлеб подниматься. У меня выходит вот такие 2 хлеба. Когда поднимется, еще покажу. Сверху накрываем легким полотенцем. Тесто поднялось. Прошло 9 часов. Поставлю хлеб в духовку на 45 минут. Вот мой хлеб испекся. Хлеб, конечно, горячий. Не рекомендуется горячий хлеб резать. Прямо пар идет. Вот такой хлеб. Вот видите? Вкуснятина.